вязкой спиной вечер сползает где-то вдали, крепко хватает за плечи, смотрит в глаза твои. Выстрелы светофора больше ни для кого. Каждый парализован здесь, парализовано все. Так тревожно хрипят позывные, в мокром воздухе стает стон, и летят сквозь эфир позывные, адресованные пустоте, адресованные вселенной, и направленные в пустоту, и никто никогда не услышит. Так легко забываются звуки, когда дело касается звуков, колотящих по окнам капель и жемчужины черных камней, разбивающихся о землю, и в лучах заката рассвета, пробивающего толщу туч, быстро тают, становятся бледной лужей, жемчужины камней. И все остальное.